Содержание этой не особенно, скажем так, продолжительной лекции может показаться вам трудноватым. Она и правда одна из основных в курсе. В ней немало схем, но они понятные, запоминаются хорошо, уже проверенное дело. Думаю все же, что несмотря на свою сложность, эта лекция интересная. Весь мир находится в движении. Движение – это способ его существования. У движения имеются три стороны – перемещение, изменение, взаимодействие. Вот перемещение. От бильярдного шара на зеленом сукне до звезд и планет. Вот изменение мира от зимы до весны, от лета до осени, от детства до зрелости, от прошлого до настоящего, наконец. А вот взаимодействие тоже можно легко себе представить. Дыхание – это взаимодействие с кислородом воздуха, а прилив или отлив – взаимодействие массы воды с массой Луны через посредство тяготения и так далее. Не будем сводить сказанное к сумме примеров, но вернемся снова к трем сторонам движения. Все-таки не правда ли как-то яснее стало? Заметьте, у движения всегда присутствуют все его стороны. Скажем, движение бильярдного шара по сукну. Результат взаимодействия с кием, шар с кием. Кий его толкнул. А в результате изменяется положение шаров. Но все-таки главное здесь перемещение. Шар-то с одного места переместился на другое. Я бы и другие примеры вам привел. Скажем, главное в химических реакциях – это изменение. Но оно есть результат перемещения и взаимодействия атомов и ионов. Тут все еще не так сложно. И еще раз напомню вам. Движение есть способ существования мира. Ведь и нашего, внутреннего и окружающего. Ведь мы тоже часть мира. В чем же выражается существование мира? Существование мира выражается в том, что все его части соотносятся. Мир пронизан соотношением его частей. Соотносимы Тянь-Шань и Альпы, спутник Земли и спутник Марса, весна и молодость, осень и зрелость, слон и моська, ночь и день, лицо и маска, и нет тому конца. И вот в этой соотносимости и выражается существование мира. Но, важный вопрос, эти соотношения существуют на самом деле или только в уме познающего субъекта, на дисплее компьютера? Тут споров было много, спорит и по сей час, но прав был Готфрид Лейбниц. Он говорил так: отношение в действительности находится вне субъектов и должно быть чем-то идеальным. Тут хитрость в чем? Само отношение не уловить, надо обязательно сопоставлять предметы. И возникает впечатление, что отношение как бы только в сознании человека, будто не на самом деле. Нет на самом деле, но существование отношения – это нечто особое. Вот, скажем, напряжение электрического тока – вполне измеримая вещь. У напряжения вполне измеримое существование. Подключите вольтметр, сами увидите. А вот информационометр вроде вольтметра невозможен. Тем не менее, информация существует, но как? А в виде отношения. Вот простая схема. Обратите, пожалуйста, внимание на то, что структура мира состоит из отношений. А отношения образуют основу существования информации. Системы, принимающие информацию, реализуют свойства отражения, родственное ощущению памяти. Постоянным состоянием мира, который вечно меняется, является ожидание. И, наконец, важнейшей функцией сознания, как проявление и следствие деятельности мозга, является освещение реальной действительности и внутреннего мира человека. Следующее далее изображение функционирующего мозга
позволят вам разобраться в этой системе. С развитием этих сторон и свойств мира связано и возникновение сознания. Итак, мы переходим к анализу психики. Как вы уже знаете, она подразделяется на сознание и бессознательное. Ее важнейшим проявлением у человека служат понимание и деятельность. Психика есть не только у человека. Обычно ее связывают с деятельностью нервной системы, но, возможно, это не так. Это все равно, что связывают дыхание только с легкими. Но бывают же и те животные, у которых легких нет, и они дышат. Впрочем, высшие формы психики связаны именно с сознанием человека. Сознание входит в реальность двояко, как и ее часть. Это субъективная реальность. И как отношение к ней, когда речь заходит об отношении к действительности, природной действительности и социальной, ее чаще всего именуют объективной реальностью, но сознание может включать в себя и отношение к субъективной реальности тоже. Такое отношение именуют рефлексией. Как часть реальности, сознание нередко именовали духом, термин, который сторонники материалистических взглядов рассматривали как обозначение некоторого объекта критики. Собственно, и термин «психика» тоже безоговорочно признанием не пользовался, но как-то считался более приемлемым. Древнееврейское «руах», так же, как и древнегреческое «пневма», «анима», означали и дух, и воздух в движении, и ветер. Смысловая взаимосвязь этих значений имеет метафорическую природу и исторически основывается вот на чем. Во-первых, дух человеческий недоступен органам чувств, но существует, и сомнение его существования не вызывает. Затем, пневма, также и воздух. Без воздуха не способно жить тело, как не способно оно жить без души. Заметим при этом близость слов «анима» – душа и «анима» – ветер. В-третьих, ветер невидим, но способен вызывать вполне ощутимые движения плотных тел, надувать паруса, раскачивать деревья, и дух человеческий, никем не видимый, способен направлять движение рук, мышц лица, да вообще все движения человека. Ветер свободен, веет где хочет, возникает вне очевидной причины, зачастую неожиданно. Напрашивается аналогия с актами свободной воли индивида. Но если мы обратимся к термину «сознание» в научной литературе, то мы сразу заметим, что оно обладает совокупностью признаков, которые приводятся далее. Под сознанием подразумевается высшая функция мозга, свойственная, так обычно говорят, только человеку, реализуемая с помощью механизмов речи и состоящая в целенаправленном освещении отражаемого мира, в регуляции действий, оценке их результатов и контроле отношения к действительности природной и социальной. Контролируемое отношение личности к тому, что ее окружает, ведущая особенность индивидуального сознания. Взаимопереход между индивидуальным и общественным сознанием происходит в процессе общения. Психика существует во времени. Ее материальная основа во времени и в пространстве. Физиологические корреляты психических процессов существуют в пространстве. Они вполне вещественны, фиксируются измерительными и вообще иными приборами, но от того, что феномены психической жизни существуют не в пространстве, а только во времени, фундаментальный факт существования психики не исчезает. В ожидании заключено отношение. Ожидание – это отношение к будущему, к тому, что может и должно наступить. Когда ожидание становится предельно напряженным, природа как бы сдвигается с места, начинает двигаться навстречу будущему. Это зовется жизнь.
Собака, у которой вырабатывается условный рефлекс, услышала звонок и ожидает пищевого подкрепления. Но она не просто ждет. У нее усиливается слюноотделение, капает слюна, ожидание трансформировалось в жизнедеятельность. И так реальность начинает двигаться навстречу будущему. На новом, человеческом уровне развития людей охватывает настолько мощное ожидание будущего, что они уходят от прошлого, но прошлое из них не уходит. Это зовется историей. Важнейший продукт истории – человеческое «я». По своей совокупности «я» – это отношение человека к прошлому, к настоящему, к будущему. Это самоотношение реальности. В сущности, и современное понимание психики и сознания описывается речевыми средствами также метафорического характера, по крайней мере, метафорическими по происхождению. Какое бы конкретное значение ни приписывалось освещению, отражению, глубине психики, явно эти слова употребляются в переносном значении. Сознание – это форма существования нашего «я», и выражается оно в отношении. Сознание, иначе говоря, находит выражение в отношении индивидуального «я» к тому, что есть, может или могло быть. Часто утверждают, что сознание – это отражение окружающего мира. Но сознание к отражению никак не сводится. Отражение – это определенный уровень его структуры, это функциональный слой, но не более. Скорее уж сознание – это освещение внешнего мира, а мышление – это проникновение, погружение во внутренний и внешний мир. Вот блестяще говорит Виктор Шкловский: сознание освещает полосу соединенных только светом отрезков, как прожектор освещает кусок облака, море, кусок берега, лес. Соединенных только светом. Это правильно. Светом понимания того, что в мире происходит. Мы движемся в пространстве возможностей, и условия движения – взгляд вперед. Сознание – свет, бьющий наружу. Сознание освещает нам дорогу, чтобы не споткнуться. Сознание – это зажженные фары впереди идущего паровоза, говорит Борис Пастернак. Можно оценить соотношение «являться» значить как фундаментальное для человеческого сознания. Мир явлен нашему сознанию. На уровне отражения представлены явления, но благодаря речевому знаковому началу, формирующему наше мышление, мир освещен, значим, наполняется смыслом. То, что мир нам является, свидетельствует о том, что мы живы. То, что мир значим, свидетельствует о том, что мы мыслим. Человек иррационален в глубине своего существа, но реальность требует от него рационального, по поведенческим, по крайней мере, детерминантам существования. Да, реальность требует рационального существования, рационального поведения. Равновесное состояние двух начал, рационального и иррационального, состязание, даже борьба, я бы сказал, между ними, дают человеку нечто особо для него свойственное – свободу выбора между велениями интеллекта и инстинктивно порожденными желаниями. Машина есть орудие господства интеллекта и одновременно предвестник и основной рычаг его будущей ликвидации. Машина, с одной стороны, требует максимально тесной связи, координации, унификации элементов человеческого бытия, человеческого общества, устройства. А с другой стороны, машина многое осуществляет вместо человеческого интеллекта, заменяет его.
создавая тем самым предпосылку его будущего ослабления. Не исключено, что сфера активного выбора между разновероятными вариантами станет сужаться и станет снижаться значение сознания человека, но это в будущем. Сегодня роль сознания велика. Важнейшим проявлением существования сознания является мышление. Мышление – это просто упорядоченное, направленное, движущееся к некоторой цели сознание. Как удачно заметил некогда Георгий Петрович Щедровицкий, сознание ассоциативно, а мышление знает, где что лежит. Мышление как бы вытекает из самой ассоциативной сущности сознания. По формуле Цыгана в основе понятия лежит ассоциация представлений, ассоциация понятий лежит в основе суждения, а ассоциация суждений составляет основу умозаключения. Соответственно, память – это сгущенное, неподвижное, оседающее на дно психики сознание. Его можно вновь привести в движение, и это воспоминание. Ряд психологов утверждает, что понимание есть участие мышления в деятельности. Не вдаваясь в анализ этой формулировки, заметим, что понимание есть превращение психики в сознание. Неупорядоченное превращение этого рода – это сновидение. Поэтому содержание его во сне всегда понятно, хотя на самом деле, потом мы это начинаем уже проснувшись понимать, на самом деле абсурдно. Психика способна превращаться в силу. Потенциальное превращение такого рода – мотив, а актуальная – воля. Воля – это в сущности кинетическая реализация мотива. Итак, сознание представляет собой как бы освещенную часть психики. Недаром Иван Петрович Павлов связывал сознание с образом освещенного пятна. Бессознательное – это не освещенная часть психики. Оно обогащается, но не развивается. Сознание возникает у людей в процессе их общения с другими людьми. Начнем с общения детей с их родителями. Но общение требует средств и представляет собой не только механизм порождения сознания. Общение по природе своей есть взаимопереход индивидуального и общественного сознания. А общественное сознание – это сознание общественную группу. Малых, семья, скажем, или больших, племя, класс. Но вернемся к сознанию как таковому. Итак, это существование «я». Вот что такое сознание. И выражается оно в отношении. Например, экологическое сознание выражается в определенного рода отношении к природе, а именно в понимании своего существования как части природы, или живой природы, говоря конкретнее. Психика превращается в сознание благодаря пониманию. В понимании выражается работа ума, интеллекта. Интеллект необходим человеку как субъекту труда. Заметим, что об искусственном интеллекте заговорили именно в связи с участием особого рода машин, роботов, в процессе производства. Но главное все-таки продукты производства, цели этого процесса, а значит его результат. Интеллект социально необходим человеку для того, чтобы он мог совершать выбор, мог исполнять обязанности и осуществлять права члена общества. Но если интеллект и создан потребностями общества, то нужен не только ему, он нужен человеку, лично, чтобы вступать в общение с себе подобными. Интеллект является средством сближения индивидов, обладающих общностью или оппозицией интересов. Иначе говоря, интеллект – это свойство человека как сознательного существа. Благодаря интеллекту человек способен, во-первых, осознавать намерения и планировать свои действия. Во-вторых, предвидеть последствия своих поступков. В-третьих, знать свои цели и уметь строить предположения относительно целей других людей. В-четвертых, контролировать свои потребности, умея отсрочить время их удовлетворения. И в-пятых, благодаря интеллекту и воле, человек способен выбирать решение. «Ты – это твой выбор», – сказал Жан-Поль Сартр.
Интеллект позволяет мысленно перемещаться в пространстве возможностей, отвлекаясь от фрагментов непосредственно данной реальности и обращаясь к прошлому, к будущему. Интеллект рассматривает действительность под таким углом зрения, который помогает ее изменять. Главное же все-таки заключается в том, что в интеллекте выражает себя направление движения мысли. Оно может быть временно отвлечено от исполнения конкретного социального заказа, решения какой-то отдельной задачки. Может быть, поэтому Карл Чапек писал, что традиционный Уллиншпигель – это лишенный каких-либо уз самоцельный интеллект. Иначе говоря, в интеллекте могут найти выражение игра воображения, юмор и даже транспозиционные с перестановками, анализ действительности. Интеллект, и особенно остро это ощутимо в традиционных структурах Востока, Дальнего Востока. Интеллект есть то, что дает возможность высвободиться из-под давления обычая, из-под давления неосознанно принятого порядка действий, от традиционной оценки взглядов и поступков. Соответственно, в интеллекте скрыта возможность социального риска, а с инновациями всегда же связан риск. Рынок способен в определенных условиях стимулировать, толкать вперед интеллект. Оливер Уэндell Холмс говорил: важно уметь утвердить свою мысль в условиях конкуренции с другими мыслями других людей. Как мы уже говорили с вами, интеллект действует, освещая реальный мир. Как сказано в скучной набоковской книжке «Защита Лужина», лучи его сознания, которые, бывало, рассеивались, ощупывая окружающий его не совсем понятный мир, и потому теряли половину своей силы, теперь окрепли, сосредоточились, когда этот мир расплылся в мираж, и уже не было надобности о нем беспокоиться. Лучи сознания – это, конечно, метафора. Но суть дела здесь передана просто удивительно верно. Дивергентное мышление действительно ощупывает не совсем понятный мир, сменяется мышлением конвергентным, сосредоточенным на конкретном предмете размышления, предмете, избранном из бегло освещенного лучами сознания мира. «Удача лежит в расширенном сознании», — говаривал Николай Рерих. И вот тот главный предмет размышлений, предмет понимания, должен попасть в широкое поле других предметов и обнаружить, обычно это бывает вдруг, свое сходство или яркий контраст с каким-то или какими-то из них. В этой связи вспоминается история об учителе и чудотворце, который, застав своих учеников за игрой, сказал, что он не знает ее правил, и они хором предположили научить его играть. А он за ними уже смотрел до этого, стоял, смотрел, как они играют. Погодите, я пытаюсь догадаться. Шаг за шагом, только вперед. Встретишь врага, перешагни его. Не заходи в тупик. Дойди до последней черты и станешь свободен. Будешь летать из края в край. Так это же шашки. Это жизнь. Вопросы в игре, имплицитно, внутренне скрыто, содержат в себе иной вопрос о последовательности ситуаций жизни. В жизни же, исторически, чаще всего происходит выбор между прямым продолжением уже известного и предполагаемым, но точно неизвестным. В сущности, выбор тут иллюзорен. Все шаг в неизвестное. Но если имеется правильно выбранное направление, то ваши шаги имеют смысл. Подведем итог. Итак, человеческое «я» реально, но оно не обладает ощутимостью, свойственной, например, серому и белому веществу головного мозга. Реальность «я» иная. Она подобна реальности информации, в существовании которой тоже как будто бы никто не сомневается. Это реальность отношения.
Ведь и ожидание есть в сущности отношение к тому, что придет или может прийти. От начала времен, иначе говоря, от Большого взрыва, ожидание растет. Оно становится, наконец, настолько напряженным, что реальность начинает двигаться навстречу будущему. Это называется жизнь. Жизнь летит в будущее снарядом, каждый осколок которого превращается в новый снаряд. Великолепное сравнение Бергсона. Но будущее непрозрачно. И вот тут вступает в силу иное сравнение, характеризующее замечательное порождение жизни. Вот это самое человеческое «я». «Я», говорит Ортега, это вытянутая вперед рука слепца. Аристотель прямо сравнивает душу с рукой. Эта вытянутая вперед рука ощупывает пути Вселенной, прокладывая тропинки для своего продвижения. Вот отсюда из сказанного вытекает главное. В «я» заключается самоотношение реальности.